Привет, YouTube. Надеюсь, меня хорошо видно. Сегодня мы с вами обсудим тему, которая называется звуковые эффекты. Часто мне присылают вопросы, спрашивают, где можно достать звуковые эффекты. Каждому отвечать я уже устал, и я решил сделать обобщающий ролик, в котором мы разберем все аспекты, где можно все-таки достать звук. И поговорим про данную тему именно сегодня и именно в этом ролике. Погнали! Итак, этот вопрос часто возникает у новичков. Начнем с того, что существуют всевозможные сайты, существуют всевозможные библиотеки. Сегодня мы их с вами обсудим, но также начиная от самых банальных методов, заканчивая самыми замудренными методами, сегодня мы с вами их все обсудим. Итак, начнем с того, что самый банальный, самый легкий метод, как можно сделать звук для вашего видеоролика. Это просто его записать. Если у вас есть какой-нибудь студийный микрофон, благодаря которому вы сможете хорошо и качественно записать звук, то я не знаю, почему вы смотрите данный ролик и бегом записывать нужный вам звук. То есть, если у вас есть возможность создать этот звук и записать его. Если же нету, конечно же, этот звук можно найти в интернете, меньше что заморачиваться. И как его искать, сегодня я вам и расскажу. В общем-то, если вам нужен звук, который, в общем-то, вы не нашли в никаких библиотеках и так далее, но вы где-то слышали, допустим, в каком-нибудь фильме, то почему бы нельзя его не скачать и, допустим, тот же самый фильм, обрезать нужный фрагмент, обработать звук. Это как банальщина, но иногда даже банальные подсказки являются хорошим подспорьем в поиске звуковых эффектов. Итак, дальше. Теперь разберемся с вами с сайтами, откуда можно это все скачать. Давайте перейдем в Google и напишем звуковые эффекты. Первые сайты, которые он нам выдает, Google, в общем-то, они являются довольно-таки хорошими сайтами для поиска звуковых эффектов. Существуют другие методы. Существует также сайт, который менее известен в нашей русской аудитории, людей, которые занимаются видеомонтажом. Сайт называется freesound.org. Вы видели эту вкладку в самом начале уже, она мне была открыта. Один минус этого сайта то, что он английский. На нем нужно будет предварительно зарегистрироваться, создать свою учетную запись и потом уже в поисковике вводить то, что вам необходимо. Единственный минус, повторяюсь, английский язык. Звук можно найти другим способом. Если вы, допустим, нашли его где-нибудь ВКонтакте, допустим, к примеру, вы можете находиться на каком-нибудь другом любом сайте и находите там какой-нибудь звуковой эффект, музыку и так далее. И, допустим, сейчас с ВКонтакта можно скачать, потому что популярные сети для него придуманы плагины, благодаря которым можно скачать. И вам придется либо открывать правой кнопкой мыши, смотреть код и в коде уже искать саму ссылку на файл, если она, конечно, будет и не будет через PHP-шку там как-то спрятана и так далее. В общем-то, если будет открытый код, и вы там сможете без проблем найти ту же самую MP3 файл. Если же нет, это уже будет немножко проблемно. Итак, с помощью данной программы, название данной программы я напишу под видео, с помощью данной программы, которая называется Replay Media Catcher, в моем случае 5-й, его можно найти в интернете, торренты, кряки, все работает. Программа идеальна, она мне очень нравится. Я с помощью нее, допустим, скачиваю с того же самого Твича, с Ютуба также можно с помощью него скачивать, но с Ютуба есть другой способ, более-менее удобный. Так, давайте проверим, как же он работает. Вам необходимо включить файл, который вы нашли на сайте, предварительно запустив программу. То есть воспроизвести файл, чтобы программа смогла отследить данный файл. Давайте мы его запустим. Мы ее запустили. И теперь включим тот минус, который он играл у нас сегодня и играет на фоне. Итак, наша песня скачалась, и, в общем-то, все нормально. Теперь мы можем без проблем конвертировать данный файл, смотреть свойства, показать в папке. Покажем в папке. Докажем самому себе то, что данный файл существует, и воспроизведем. Все работает без проблем. Следующий способ банален до невозможности, это Fruity Loop Studio. По ней я делал в свое время уроки, сейчас не делаю, потому что, я не такой уж хороший музыкант. Сделал азы, показывал, как работает, в общем-то, больше не надо.
Стоит уточнить то, что в программе и то, что к ней часто прилагается в интернете, находится очень много интересных вещей, всевозможных плагинов, которые в себе содержат звуковые эффекты. Но если этого вам будет мало, и тогда я советую вам зайти на сайт All Day, про который я рассказывал в одном из прошлых уроков, когда я обозревал сайты для видеомейкеров. И здесь вы можете найти футажи, аудиофутажи. Когда откроется у вас эта вкладка, вы найдете много интересных библиотек. Очень-очень большое количество библиотек. Так что советую зайти даже на этот сайт. Все ссылки будут указаны ниже, повторяюсь. Ну вот, в общем-то, все, что я хотел вам сегодня рассказать. Надеюсь, данный урок будет для вас полезен. Надеюсь, вам пригодятся мои советы, начиная от банальной записи звука и заканчивая ее скачиванием с помощью программы, которая прослеживает воспроизведение плеера. Все. В общем-то, все на этом. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Любая адекватная критика воспринимается положительно. Если критика в плане мата, либо безаргументированная, она удаляется, человек посылается в бан. Либо же, если вам понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока, ждите новых уроков.